красавица, как идут твои дела? Расскажи, с чем ты нам пришла и как сегодня себя чувствуешь? Вот 3 дня назад у меня был кашель, охрип из горле и насморк был. И нос заложен. Да. Сейчас охрипость прошла, нос дышит нормально. Кашель? Кашель тоже. С первого раза прошла кашель, так ведь? Да. С первого раза прошла кашель, правильно? Да, потом 2 дня пришла и все. За 2 дня все прошло, да? Ну что, красавица, большое тебе спасибо за наш общий успех. Спасибо.